Ну что, друзья, доброго времени суток вам всем. Доброго времени суток. Ну что, вот и подходит к концу наш замечательный отпуск. Завтра мы уезжаем. Хочу немножечко подфиналить свой отдых, прогуляться на морюшко. Вчера оно было неспокойное, давайте посмотрим, какое оно сейчас. Дочка решила остаться дома. Так быстро пролетело время, что не сказать, не описать. Казалось бы, вот, ты только собираешь, пакуешь чемоданы. И вот ты уже их пакуешь в обратную сторону. Не зря говорят, что порой ожидание важнее самого ожидаемого. Так и в нашем случае. Ой, но вы знаете, признаться, внутри где-то теплится такое приятное чувство, что да, дома же меня ждут. Ждут мои близкие, Мичка. А самое главное, очень-очень скучаю по своим цветам, по моим красоточкам. Ай. Смотрю вечерами, когда здесь уже после всех прогулок, экскурсий, морских заплывов, приходишь в комнату, то перед сном, когда хватает сил на видео на 1,5, я включаю вас, дорогие девчонки, кто ведет каналы о цветах. И с удовольствием любуюсь вашими, ностальгируя о своих растениях. Ну, думаю, вот, прибегу домой и скорее к своим цветулям. Там, наверное, буйство красок. Я когда уезжала, розы во втором цветении просто безумствовали. Но немножко, конечно, переживаю за свои растения, которые были пересажены за 10 дней до поездки, за 7. Надеюсь, с ними все будет хорошо. По приезду сразу на второй день у меня, конечно, работа. Выход на работу. Я очень просилась, говорила, ну дайте мне хотя бы не с корабля на бал, но хотя бы денечек после распаковки чемоданов, поваляться дома, заняться своим садом. Нет, сказали, Ира, кто же, если не ты? Поэтому с нетерпением жду приехать домой сразу к цветам. Обязательно, друзья, сниму для вас видео о встрече меня и Розы. Да, думаю. Но я, конечно, настраиваю себя и на очарование, и на разочарование. Заниматься уходом, поливкой, досмотром, присмотром за цветами у меня там некому. Поэтому они там хозяйничают сами. За тепло, за свет, за солнце, за влагу, за тень, за день. Они у меня хозяйничают сами. Посмотрим, как они там нахозяйничали. А пока идем к морюшку. Привет, друзья. Идем к морю. Так вот, про море. Купила разных гостинцев, с этих разных вкусняшек. Ну, а один вариант у меня так и засел в голове. Хочу купить аджику. Вот, цветочек вам, друзья. Аджику с грецким орехом. У чудной бабушки. Бабушка, конечно, та еще изергиль. Один день она у нее по 100 рублей баночка. Второй день по 150. И людей-то уже поменьше на пляж ходит. Бархатный сезон-то уже пик его прошел, можно сказать. Но бабулечка в ударе. Вижу пресловутый зонтик. Сейчас подойдем. Но я решила все-таки, сколько бы ни стоило, купить. Иначе уеду, буду думать за этот чудную специю. Говорит, такой вкусный, дочка, такой вкусный. Хочу вкусный.
вкусный аджика. Пойдемте, друзья. А пока идем, вот все хожу и не могу понять, что я за растения вижу через забор. Простите, что труба мешает, а может мы вот так заглянем. Ой, простите. Да, смотрите, ствол немного похож на нашу березу, но серебряные листья вот так серебрятся, светленькие. Не могу понять, что это за растение. Это вообще дерево, куст, многолетнее или это однолетнее? Если знаете, подскажите. Ночи уже холодные здесь. Сегодня под простынью я замерзла. А днем жара под 30 градусов. Кстати, там, где я живу, в Воронежской области, со вторника по пятницу тоже 29-30 градусов. Поэтому мы еще погреемся, друзья, с вами погреемся. Давайте к розочке подойдем. Фух, друзья, вот это аджика у бабушки. Давай попробовать елки-моталки. Огненно. Честно говоря, наверное, бы не купила. Но купила. Купила уже, как говорится, из уважения к старости и мудрости. Ладно, думаю, как-нибудь погрызу с чем-нибудь. Как же так, была в Сочи и не купила фирменную сочинскую аджичку. Точнее, да, аджика. Прохожу мимо вот такой агавы. Ну и величина, да, ребят? Вот нам бы такое посадить бы в центр нашей клумбы. Завораживающее зрелище было бы. Ой, все, пойду к морю. Иду к морю, но видите, людей никого, друзья. Вот такой бархатный сезон. Кое-кто идет с моря, возвращается и говорят, что там очень сильный шторм продолжается. Поэтому иду. Ну что, друзья, вот так аттракцион-то на море продолжается. Погодка почти не меняется, волны чуть меньше, речка чуть уже, но купаться нельзя. Пойду загорать, друзья. Как говорится, пойду добирать загар. Приглашаю вас со мной. Настолько море бурное, что кажется, оно поднялось от земли. Как линзочка. Какое, смотрите, темное, мутное. Вот так, друзья, как говорится, я лежу в засаде, а море спереди и сзади. Нужно быть очень аккуратными и осторожными. Здесь не вздремнешь, друзья. Поставила солнышку пятую точку и балдею. Или бью, так и непонятно. Красиво, но, как говорится, страшно красиво. Завтра обещают вроде бы штиль, но это не точно. Вау, вау, вау. Такие долетают приятные брызги. Красиво. Вернемся в свои пенаты, как говорится. Там все по-другому. Там деревья ниже, и людей меньше. Зато цветов больше, это однозначно. Всем хороши субтропики. Но растения здесь и цветы какие-то все вытянуты, их очень мало. Ощущение, что люди не владеют этим совершенно. Больше увлечены, конечно, что-то для нас вырастить, продать. Некогда им тратить свое время на цветы. Ой, какая прелесть, друзья. Даже как страшно, но так красиво.
и полюбоваться на эту синую вселенную. Решила подняться еще туда, куда не ступала нога человека. Имеется в виду меня. Вот нравится мне, интригует меня вот эта высота. Что же там вверху? Хочу прогуляться. Пойдемте, друзья. Подъем довольно-таки крутой. Очень даже. На видео, возможно, кажется, это да так, ерунда. Но на самом деле это какие-то прям крутые гонки. Ползем, ползем. Вот так эта красота выглядит. Сверху вниз. Но мы еще не дошли с вами. Путь продолжается, настырных и упорных. Думаю, идти было бы гораздо проще, если бы подъем был в виде ступенек. Примерно вот так. Но нет. Здесь же спускаются и заезжают машины, поэтому кряхтим дальше. Пока поднималась, увидела вот такие интересные семена, или что это? Цветочки, семена. Семена, наверное. Ну вот, я и добралась до цели. Дальше вижу следующий гостевой дом, который находится на возвышении. Туда я не пойду. Хотя, наверное, там очень красиво. Ну а мой подъем сверху выглядит вот так. Зато вид какой. Вот так это выглядит сверху вниз. В голове сразу пролетает фантазия. Эх, горнолыжный курорт бы здесь устроить. Да на лыжах, да на спуск.